Всем привет! Думаю, многим владельцам вагов встречалась такая проблема, как скрип педали сцепления в сильную жару. Вот наконец руки дошли и до этой проблемы. И сейчас я покажу, как устранить этот противный скрип. Был у меня вот такой пакетик смазки Hado, ее и буду использовать. Изначально пытался решить эту проблему с помощью ВДшки, но это все было бесполезно, до самой втулки без разбора не достать. Поэтому, вооружившись шестигранным ключиком на 10, полез разбирать педаль. Конечно, очень неудобное расположение, особенно неудобно снимать одной рукой, а другой что-то разбирать. Ну вот как получилось, извиняйте за качество съемки. Вот сама система педали сцепления. Эту втулку необходимо будет повернуть так, чтобы ушки на втулке совпали с пазами на крепление педали. Для совпадения с отверстиями необходимо будет сделать примерно полоборота против часовой стрелки. Далее мне нужно было использовать обе руки, и в момент не попал в кадр. В общем, можно использовать какой-нибудь деревянный брусок, чтобы ничего не повредить. У меня это была рукоятка от старого молотка. Упираясь в рулевую колонку, давим на пластиковую втулку. Как только ее ушки вошли в пазы, далее будет вытаскиваться легко. Втулка вышла полностью, и мы видим, что на ней нет ни капли никакой смазки. Только какой-то белый порошок, я так понимаю, что это просто стачивался пластик с самой втулки. Вытерев втулку, обильно помазал смазкой. Для хорошего сцепления ничего не жалко. Если будет что-то лишнее, все равно выдавится. Установка втулки обратно происходила даже легче, чем сам разбор. Вставил, провернул, и все готово. В общем, работы минут на 10, зато результаты радуют постоянно. На этом наш маленький ремонт завершен. Пишите комментарии, как вы справляетесь с такими проблемами. Не забывайте подписываться на канал. Также есть зеркальный канал на Яндекс.Дзен, ссылка в описании. Ну и вот самая главная проверка моей работы. А на сегодня у меня все. Всем спасибо, всем пока.